Всем привет! Новый видос у нас на канале. Сейчас поедем посмотрим с вами тачку. Еще один Ford 2012 года, но он на роботе. Робот боюсь. Форда вообще боюсь. И робот боюсь. У меня у тещи был робот на Fusion 1.4. Ну, едет он, но, короче, бензина почему-то дофига жрал. И так далее. Сейчас сюда объявление вставлю, посмотрите. Кстати, я его проверил через автокод профи. И, в принципе, ну, история нормальная. Было одно ДТП, но он мне сам об этом даже сказал, мужик, хозяин, продает собственник. Стояла машина, стоячая на парковке, и в нее кто-то приехал, помял, короче, бампер, там все дела, там на фотках увидите, и два крыла помятые. Вот, стоит 560, а мы сторговались за 450 по телефону 450. Как это? Да я не знаю, как это. Просто, ну, надо быть коммуникабельным, ну, чувствовать человека и так далее. Вот, ну, может быть, это, знаете, как вот того Форда я смотрел, там, может быть, тоже дрын, да? Вот, сейчас поедем. Ну, 12-й год, в принципе, ну, нормально. Вот, посмотрел, вроде продаются. Еще есть Мондео 2006 года. Что-то по Фордам я, да, полетел. Ну, ладно, что, какая нам разница? Кстати, все проверяю, я автокод профи. Ссылку сделаю в описании. Добавлю, точнее, не в описании, а в комментарии добавлю. Там можете пройти, 3 дня бесплатно вам дадут попользоваться. Все, поедем вот на этом фите. Видно, да? Сейчас покажу вот так вот. Поедем вот на этом фите. 2009 год. Кому нужен, 550 могу отдать. Ну, есть родная краска, скажу так. И шумит ролик на вариаторе. Так нормально. Жена ездит довольно. Спрашивают у меня, научи торговаться по телефону, короче, по 100, сколько там, 540 стоял Форд. Ну, не этот, другой. 10-го года был. За 450 он его отдавал. Это минус 90 по телефону. Плюс при встрече еще 400, минус 140. Вот Форд еще один есть. 2012 год, Новосибирский. 560 цена, видно, да? Вот такой он маленько помятый здесь. Но это как бы не страшно. Два крыла, там капот надо покрасить. Все целое. Даже пробег примерно, ну, плюс-минус там 20 тысяч они смотали. Ну, не они, может, ошиблись, не знаю. Вот. 450 отдает. 450. Сейчас поеду, погляжу. И вам покажу. Седан это, кстати. Единственный момент на роботе. Я не знаю, как вообще робот ведет себя на продажу. Я имею в виду. Вот так. Описание. Продает собственник. 2 комплекта колес. Все, погнали, посмотрим. Наши гетто. Гетто под названием МЖК. Кто у нас с Новосибирска? О, чувак беспробеговыми тачками занимается. Или чувачка. Кто с Новосибирска, тот знает, что это за гетто под названием. Тут, кстати, подборщик живет знакомый. Вот в этом гетто, конкретно вот в этом доме. Справа, не в этом, справа, короче, там еще за мной остался. Гетто под названием МЖК. Есть еще у нас несколько гетто. Одно на западном жилмассиве. Одно на Северо-Сумском. В принципе, ничем не отличается. Так, мы ищем, что ищем? Ford Focus. Что я не вижу тут. Походу, с другой стороны надо ехать. Там уже быть дом. Или здесь сейчас сначала проедем, да, потом за дом заедем. Ну, что скажете? Нет, надо туда заехать, за домом посмотреть. Самое главное, чтобы нам тут морду не снесли. Сюда ехал полчаса, от меня до сюда 5 километров. Пробка здесь неимоверная, просто прикол это вообще. Непонятно почему. Ну вот так тачки стоят, просто все тут в снегу. Нету. Ладно, я буду искать, вам это, я надеюсь, не интересно. Вот эти штуки. Поиски автомобиля. Напишите в комментариях, как вы делаете. Вы сразу хозу звоните, чтобы типа это, ну я подъехал, выходи. Либо ищите тачку, ну там уже по факту. Чтобы это, знаете, ну не грели, не заводили и так далее. Это вокруг дома я объехал, чтобы вы понимали. Вот в этом доме, вот в этом живет подборщик. Это, ну, если понял, кто, привет тебе. Вот про этот нот я говорил. Ладно, сейчас кружочек по двору проедем и, если что, позвоним уже. Я думаю, что пока я просто вам записываю, здесь он где-то может стоять. А я, кстати, покупал этого. А, вот он стоит. Видите, как четенько. Я покупал здесь Outlander. Сейчас я по автокоду посмотрю, этот номер или нет. Вот так вот.
Ну да, это он. Еще одно из преимуществ, короче, автокода, что берешь, когда у Хоза ВИН, он показывает госномер. Кстати, стекла родные. Заднее родное. Это родное. Здесь не вижу что-то. И тоже родное. Родное. Лобовик нет. Вот это мне вообще нравится здесь. Торпеда. Так, что мы имеем? Вот такая вот фигня. Сейчас надо понять, он вообще крашеный, нет. Фары новые стоят, бампер контракт, походу. Ну, вот еще крыло, капот. Ну, вот это, кстати, может мы посмотрим. Непонятно, здесь ничего. Ну, вроде крыша не крашеная. Сейчас. Конечно, сюда литье надо по-любому. Нет, так-то нормально тачка. Походу надо брать. Сейчас потыкаем и позвоним Хозу. Если он в окно меня не увидит и гранату на меня не скинет. У Форда 167 микрон, это норма или нет? В комментариях черканите мне. Что-то 200 микрон. А вот дверь какого-то... оттенок у нее другой. Крашена дверь у нее. Или нет, я что-то не понимаю. Лобовик менять. Ладно, что, пойду я ему позвоню. 140, 160, 160, не может же так быть. 150. Ну вот капот не крашеный, точно. 190. Прикольно. Ты он вроде не крашеный. Ну вот, смотри. 180. Ну, либо крашен прям вообще нормально. 240. 205. 180 крыша. 250. 170. 160. 160. Короче, не пойму. Ну, хлопушка крашеная. Ладно, звоню. В общем, что здесь? Вот такие штуки есть внизу. Пленка на месте, на порогах. Здесь внизу арки есть вот такая. Ну, здесь видно, что крашено. Ну, шпаклевки нет. То есть непонятно, что. Ну, крыша не крашеная, 100%. Грязный он. Он стоит, походу, это. Либо его лишили, либо что-то с роботом у него. Здесь тоже. Полировать надо его, походу. Ладно, ждем. Сейчас посмотрим. Не, надо было не глушить его. Сейчас. Не, сейчас он тише стал работать, да? Ну, по-разному вообще. Я тут ничего не скажу. Короче, вот мотор... Наваливать ничего не буду, править тоже не буду. Работает по-разному. То громче, то тише. Что вот стучит у них? Вот это тиканье. Вот это ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Вот это помню. Доброе утро. Следующий день у нас по Форду. Вчера посмотрел. Мотор не нравится мне. По кузову нормально, в принципе. Ну, как бы там без иллюзий, да. Это Форд, тем более 2012 года. Вот. Хозяин предложил 400. Он говорит 420. Но с таким мотором продавать очень сложно будет. Я хочу сделать мотор. Ну, либо наоборот его просто максимально низко по цене забрать
и выставить. Вот поэтому мое предложение для него 400 остается. Он хочет 420. Ну, я думаю, за 400 согласится. Вот сейчас мы едем смотреть Hyundai Getz. Hyundai Getz. Это все в Новосибирске происходит. Если у тебя есть тачки в Новосибирске, и ты хочешь их продать ниже рынка, мне пиши, я приеду. Вот. Hyundai Getz будем смотреть. Смотри, что происходит. Это просто вообще. Раз, два, три, четыре. Там около дома у меня 5. И еще одна. А в гараже еще одна 6. Вон там за углом 4 стоит. Вот. И еще посмотрим Ford Mondeo. Mondeo вообще ни разу в глаза не видел. Ну как, видеть видел, но не покупал ничего. Короче, Getz 7-го года. Mondeo 6-го. Getz 350. Но у них что-то рынок вообще там сумасшедший. Ну, цвет черный. А рынок где-то 420. Ну, делать ничего не надо. Хозяин продает. Mondeo тоже вроде ничего делать не надо. 350 стоит, 270 дает. Вот, и Mazda тройка еще есть. Но у нее там момент есть один. Мне так кажется, ей кто-то историю просто подиспортил, знаете. Почему, объясню попозже. Все, поехали. Я когда маленький был, здесь озеро было, вот этих домов не было. А, вот этот один дом стоял. Кстати, кто знает, где я нахожусь, напишите в комментариях. Вот этот один дом стоял, и больше ничего не было. Сейчас все позастроили. Короче, у нас ситуация какая? Getz слился, а мы приехали смотреть Mondeo. Что? Давно стоит, походу. Резина зимняя, летняя есть. Порогов нет. В идеале, говорит, тачка. Пороги нету. Здесь куски, резинки покрашены. Крыло крашеное. Форд лобовик зато. Вот это что такое? Мухобойка была. Капот. Фары. В пленке, походу, были. Разные, по-моему, фары. Это черное. Это крыло вообще ужасное. Это резины тоже нету зимней. Это их запаска может быть. Да, это запаска. Посмотрим, будем разговаривать. Ну тут порог сгнил. Эти рыжие. Чуть-чуть. По салону, конечно, он здоровый. Прям капец. Чуть меня на Форды потянуло. Не знаю даже. Видно что-нибудь? Ну резины нету здесь. Как бы так. Арки вон делать надо. Крыло все перекрашиваю. Полез лак или что это? Не знаю, короче. Вот косяк. Какого года? 2006-го. Здесь целое все. Продолжаем смотреть. Дровишки. Это красить надо. Оно уже крашено. И красить надо заново. Ну и порог вот. Надеюсь, днище там. Он, походу, не ездит, стоит просто. Ну. Сейчас посмотрим вообще. Сейчас расскажу вам, чем закончился предыдущий наш ролик. Мы с вами смотрели, я, короче, посмотрел Форда вот этого, который, кстати, скинул 150 тысяч. Мы с ним договорились, что он мне его отдаст за 410 тысяч с зимней резиной, ой, с летней резиной на дисках, но со старым аккумулятором. В общем, он должен был уже машину отдать мне, ну, допустим, сегодня, да. И потом звонит, говорит, в общем, братан, короче, у меня тут с женой рама. Ну, я не знаю, насколько это правда. В общем, ну, он слился. Mondeo я не стал покупать, потому что там хозяин молодой пацан, такой, знаете, есть гаражные кулибины, которые все сами делают. Машина такая, короче, ну, в общем, не очень мне понравилась. Плюс марка не распространенная, плюс там видели сами, да, на видео, надо было что-то красить, надо было делать. Как бы, ну, а по деньгам смысла нету. Мы им предложили 200 тысяч. И как бы и уехали. Вот. По Форду, поэтому
Мы с человеком на связи, он сказал, ну, если у меня обстоятельства изменятся, я тебе наберу и, в общем, ну, отдам за эти деньги, без проблем. Этот Hyundai Getz я хотел смотреть утром, да. Мы вечером с хозяином договорились, что я приеду, все нормально. Это все люди собственники, понимаешь, все люди собственники. Мы с ними договорились, что я приеду. И утром, когда я собрался уже ехать, как думаете, что произошло? Ну, он говорит, я уехал, машину показать не могу. Через 2 часа смотрю, объявление продано. Ну, такое тоже бывает, мы не теряем надежды. И сейчас с вами едем смотреть Mitsubishi Outlander 2008 года на люке, на коже, в Новосибирске, не где-то в другом регионе. Мы едем смотреть. И будем смотреть Toyota Raktis 2009 года, по-моему. Один хозяин. Ну, там дверка помятая, в общем, есть что поделать. Так что не переключаемся, погнали, погоним вот на этой малышке. Это Honda Stream. Сейчас мы едем смотреть Рактиса, а на чем я поеду смотреть Outlander, это остается загадкой, но вы об этом обязательно узнаете. Ребята, всем привет.